Всем привет! Приехала очередная посылка из моего любимого магазина швейцарских ножей. Им же мы будем скрывать таким швейцарским ножичком, который сейчас у меня постоянно со мной находится. Вот выбрал, наверное, можно сказать, идеал свой нашел на данный момент, по крайней мере. То, что меня в данный момент устраивает. Заказывал чехлы, два вот таких чехла. Это детям на ножи их. Давайте чехлы сразу на сторонку берем, потому что посылка не о чехлах, а вот об этом, такой штучке. О чехлах сниму отдельное видео. Отдельно сделаем. Сравню, 3 вида есть чехлов сейчас на данный момент. Вот потом их сравню, плюсы и минусы посмотрим. Потому что у некоторых там есть свои нюансы. Ладно, расскажу потом. Значит, сейчас речь пойдет о вот этой штуковине. Так, вот она. Ее номер. Victorinox Nail Clip 580 Red и вот этот TR. Означает, что прозрачный, красный. Так, вот, значит, что нож-брелок, 8 функций, 65 миллиметров, полупрозрачный, сделан в Швейцарии и так далее и тому подобное. Были такие подобные штуковины у венгер, но уже в связи с тем, что венгер не производится, жена вот такой мне подарочек решила сделать. Прикольная штуковина. Вот она. Да, цвет, кстати, вот сейчас камера не передает. Какой-то он кажется вот таким блеклым, светло-красным, что ли. А здесь вот такой прям насыщенный, очень насыщенный цвет. Ну, очень легенький, довольно легенький. Давайте сразу взвесим его. Сразу взвесим. И пойдем дальше. 36,9. Ну, 37 грамм, да? 37. О, 7,2. 37 грамм. Весит эта штуковина. Что у нас здесь имеется? Ну, я как бы давно подбирал кусачки под ногти, для ногтей, да. Все они как такие, то какие-то китайские попадались, то вроде Зингер, но что-то не очень тоже было. Ну вот, не знаю, эти увидел просто в интернете где-то. Звоню, не звоню, а написал письмо ребятам в магазинчик, свой любимый магазинчик швейцарских ножей. Они пишут, да, вот есть такие-то, такие-то в наличии. Там с деревянными были накладками, с красными, непрозрачными. Ну, я вот что-то захотел с прозрачными, не знаю. Вот он, сейчас у меня вот этот нож, Explorer. Ну, он, по-моему, я видел, по крайней мере, только с черными и с красными такими. Хотя, хотелось бы, чтобы с прозрачными были красные. Ну, ладно, не суть. Значит, говорят, есть такой. Жена смотрит, что ты там опять ковыряешься. Постоянно на сайте, в магазине высматриваю что-нибудь интересное. Что не хватает для полного счастья. Говорю, вот такой штуки не хватает. Он говорит, давай, сделаю тебе подарок. Ну, давайте, основное это вот такая вот кнопочка. И освобождаются такие вот кусачки. Интересно, прикольно сделано. Я не буду сейчас заниматься стрижкой ногтей, потом почикаю и отпишусь там ниже, как оно, нормально, нет. Здесь вот смотрите, такой значок тоже викториноксовский, из особенностей, да. Здесь типа насечки, но не очень. Вот эта насечка не очень ощущается, такая, я бы не сказал, что, ну, по крайней мере, так вот, как прикус, да, его
одинаковый по всей длине вот этой кромок, этих кусачек. Чик, чик. Так, что здесь еще есть у нас? Есть вот такой маленький, это не клиночек, да? Это вот как инструмент для чистки, видимо, ногтей, плюс филек такой, опять же, для обрабатывания ногтей. Ну, это такой, можно сказать, маникюрный инструментик вообще, в общем. Ну и как же в швейцарском каком-то изделии без ножа обойтись, да? Ну никак. Так, где-то листик. Вот он листик, давайте сразу проверим. Режет, да? Режет. Сейчас сравним его. Вот здесь в начале видно ступье. Так, а если сравнить, он же, ну, я его, правда, немножко правил. Да, это я просто правил на триаду. Поэтому, конечно, поострее. Ну, это буквально дело там нескольких минут. Так, такой вот клиночек. Ну, совсем небольшой. Маленький, аккуратненький, что-то где-то. И плюс еще такой инструмент, как ножницы. Опять же, здесь устройство ножниц, видите. Так, все в масле. Устройство венгеровское. То есть есть ограничитель. Дальше не уйдет. Пружина такая. Вот если сравнивать его, надо было взять такой маленький, правда не 65, а 58 миллиметров. Уже я жене покупал с ножницами. Ну, там точно такое же устройство, только вот меньше сами по себе. Ну, вот это такого размера. То есть видите, вот отличие в пружине. Ну, наверное, не настолько отличие в пружине, сколько отличие. Здесь, так сказать, плейновые ножницы, а здесь они серейторные. Давайте, я не знаю, будет видно это или нет. Попробую продемонстрировать. Вот, видно. Видите, серейторные. Ну, я думаю, что это не очень удобно, если там ногти подстригать. Но в то же время для ногтей совершенно другой инструмент здесь. Ну и колечко, да, колечко для подвеса на ключи. Ну, очень сильно вот у жены на ключах висит, он 58 миллиметров. Классика SD. Очень сильно поцарапались накладки, очень сильно. Я как раз хочу на нем эксперимент провести. У меня есть одна там паста абразивная. Попробую этой пастой отполировать. Получится, нет, потом расскажу, покажу и видео сделаю обязательно на эту тему. Также что пинцет имеется и зубочистка. Ну, вот такая вот штуковина. Не знаю, на ключи, наверное, вряд ли. На ключи я буду вешать, потому что толстенький. И, в принципе, постоянно необходимости его наличия при себе никак нет у меня вот этой. Соответственно, нет смысла его таскать на ключах. Даже не столько утяжеляя, сколько увеличивая вот объем носимых вещей. Ну, вот смотрю, да, все-таки намного ярче и сочнее, да, сочнее, наверное, вот цвет, когда вживую смотришь. А здесь как-то очень блекло смотрится, вот, камера передает. Ну, вот такая вот штуковина получена, да, такая вот игрушка. И по чехлам будет отдельное видео. Я думаю, скоро сделаем. Ну и все. Если вдруг какие вопросы, задавайте. Ну, под каждым у меня видео о швейцарских ножах у меня уже есть ссылки на этот чудесный магазин. Тут оставлять не буду. Если вдруг надо, ну скину дополнительно, вам поделюсь. Не жалко. Надо будет номер дисконтной карты, тоже поделюсь. Все, давайте, ребят. Всем спасибо за просмотр.